Да, так, чаю, все попили. А что да? <laughs> что ты спрашиваешь? Сейчас можно первый пародура в... в Турции сидеть. Так сели, давайте поедем попили чайок и на футбол. Первым соперником по плану сборов на дне 1 ожидал скромный боснийский клуб «Слога», один из лидеров второго дивизиона чемпионата Боснии и Герцеговины. За день до игры, взглянув на фейсбук боснийцев, сразу стало понятно, в украинских реалиях пресс-служба разбираться не стала. Соответственно, представим своим болельщикам сенсационную новость. Команда из провинциальной деревушки Горная Крнелова готовится дать бой немного много ни мало, а финалисту Лиги Европы со всеми эпитетами, сопровождающими превью матча и героическими заслугами президента Слоги, сумевшего договориться об этом историческом событии. Мы очень серьезно настраивались на эту игру, потому как сила вашей команды известна всей Европе. И, конечно же, для нас это непростой матч. Для меня, клуба, команды и болельщиков это событие. Ироническая улыбка, занавес и, собственно говоря, сам футбол. Так вот об игре особо говорить и нечего. С точки зрения футбольной эстетики матч выдался довольно посредственным, да еще и с большим количеством фолов. Один только четвертый номер чего стоит. Мужик просто таки в одиночку перетоптал всю украинскую команду. К слову, вышедший на матч весьма в экспериментальном составе. Конечно же, мы настраивались на игру с вашими лучшими игроками. Тренерский штаб очень серьезно изучал команду, но на сборах все тренеры меняют составы и сложно что-то предвидеть заранее. Так вышло и сегодня. Сегодня все-таки был экспериментальный состав, они ждали основу. Для них, по-моему, сегодня был, судя по сайту, матч финала Лиги Чемпионов. Ну да, то, как они анонсировали эту игру, понятно, они ждали, наверное, более сильного противника, но у нас другие планы сегодня играл больше, наверное, резервный состав, особенно группа атаки его и молодежь, потому что нам нужно дать возможность играть молодежи. И вот сегодняшнюю игру и вторая, вторая игра с Николаевым будет возможность им сыграть. Остальные игры мы будем наигрывать уже состав на весеннюю часть сезона. Да, безусловно. Я прежде всего хотел отметить вашу молодежь. Несмотря на возраст, они очень здорово смотрятся. У ребят прекрасная подготовка, хорошие данные. Заметно, что парни могут вырасти в сильных футболистов. На первых минутах здорово в прорыве достается Беляеву. Тут желтая карточка без разговоров. Днепр-1 разыграл стандарт, босницы отбились. Далее футболистам Слоги удалось зацепиться за мяч, создав несколько полумоментов у ворот Бабичина. Днепр-1 ответил выпадом Хучбарова, но в концовке эпизода судья разглядел фол в атаке. Спустя несколько минут в деле уже Бабичин, потащивший сферу с нижней шестерки. Днепр продолжал искать себя у ворот соперников, но, как говорится, взяв резво с куплета, зачастую забывал припев. В то же время осмелевшие босницы буквально штурмом вваливаются в штрафную, а когда сыграть в Лене Леммессе не получалось, падали и громко кричали. В первом тайме у хозяев запомнился момент у Хучбарова, однако выстрел Камиля с острова угла голкипер перевел на угловой. Во вторые 45 минут привычные падения продолжились, причем падали боснийцы как у чужих, так и у своих ворот. В очередной раз блестящий сейв после стандарта в исполнении Бабичина оставил счет без изменений. Но напор белых все-таки привел их к успеху. Атака по флангу, рывок и фол по во вратарской – это пенальти. Удар Мазич не промазал. 1-0 в пользу номинальных хозяев. Днепр-1 пошел вперед, но в атаке команда Дмитрия Михаленко, пожалуй, провела худший матч на зимних сборах. Не получалось ровным счетом ничего. Были неплохие эпизоды и комбинации, но ни с игры, ни со стандартов удары у наших дальнобойщиков не пошли. Полевой бил и пораненько бил два человека, у которых хороший удар, дистанция была довольно дальняя, доворот бить в полсилы тяжело, то есть нужно использовать силу, у Сергея самый хороший удар у нас. Но опять же, это все удары со стандарта, это удары с дальних дистанций, с штрафной, по-моему, вообще ни разу не ударили и получали мяч мало в штрафной, поэтому там стандарты это хорошо, но надо создавать моменты с игрой. Развязка пришла за 10 минут до финального свистка Боснийцы разыграли стандарт и Матович, совершая променад в штрафной, переправил мяч в сетку. 2-0. Где-то в боснийских горах готовятся к вечернему салюту. На прощание Днепр еще чуток помяли и разошлись. Кубок чемпионов в Боснию, выводы над экспериментами в лагерь Днепра. Сегодня мы провели фантастический тяжелый матч. В нашей лиге во внутреннем чемпионате, как вы понимаете, нет таких сильных команд. Украинцы понравились своей организованностью. Было заметно, что у Днепра много молодежи, и они здорово держались на фоне наших ребят, играющих очень плотно. Все нормально, ребята стараются. Это на этом этапе главное. И я бы не хотел сейчас давать ни какие-то авансы, ни какие-то оценки. Ребята второй день с нами. Понятно их волнение, понятно, что они еще там по разным причинам не могут проявить свои какие-то лучшие качества для нас. Главное, чтобы они нас слушали и, и старались. Это на, этом, на, этот момент это самое важное. Мы бились, и я рад нашей победе. Хотя, откровенно признаться, сегодня счет мог быть и 0-0, и 2-2. Но, повторюсь, для нас эта победа очень ценна. Потому мы так радовались нашим забитым мячам. «По сегодняшней игре ну, здесь мало что может понравиться. Не получилось. Абсолютно бескрылая какая-то атака была. В обороне тоже не было надежности. Я думаю, игра ну, у двух команд не получилась с нашей стороны». Вообще никаким образом ну, противник оборонялся, наверное, лучше, чем атаковал. Сразу после матча я поблагодарил нашего главного тренера за успешную игру. Кстати, я верю в то, что Драган Мичич приведет наш скромный клуб на вершину национального футбола. Он очень опытный специалист и в свое время был прекрасным футболистом в великой команде Цервена Звезда. Помните, из Белграда. Его голы помнят Барселона и другие топ-клубы Европы. Так что я считаю опыт игры на таком уровне. Обязательно принесет успех нашей команде. Так вот, мы проверили, никакой Барселоне Драгон не забивал, а просидел в том матче на лавке, что, конечно же, не отменяет тот факт, что футболист был действительно толковый. А президент, ну скажем так, немного нам присвистел. Но ничего, на пути к заветной цели можно и поддать. Каждый год мы занимаем хорошие позиции во второй лиге, и благодаря таким сборам и таким матчам с классными соперниками, как Днепр, мы растем. Мы движемся вперед. Сегодняшний бой показал, что мы не только здорово обороняемся, но и научились атаковать сильных соперников.